Доброе утро, 1 июля. Я какая-то загорелая. 2 дня пошлялась по солнцу, по городу. И срочно стала загорелая. Ну или освещение такое. В общем, я ничего не пойму, что со мной. Похоже, я загорела слегка. Так вот, 2 месяц пошел. Лето. 2 месяц наступил. 1 июля. Особо ничего не меняется в нашей жизни. Война не прекращается. Все продолжается. Боже, Боже. Коли воно все скінчиться? Так, что? Мне надо заправить постель для начала. Корова моя на месте. Я там спрашивала, как ее назвать. Так вот, люди откликнулись. Марина предложила назвать корову Гретой. Видимо, это популярное имя у них в Латвии или в Литве. Я путаю две эти страны, Латвию и Литву. Надо будет изучить этот вопрос. Я накануне придумала ее назвать Мальвой. Сама с собой так рассуждала, думаю, может ее Мальвой назвать. Мальва – это наш украинский цветок. Цветет долго и ярко. Мама предложила назвать корову Зорькой, а Лутай предложили назвать корову Галя. Но я так подумала, что если я буду всякий раз видеть эту корову и называть ее Галя, то я буду все время вспоминать тетю Галю. Но это не самые лучшие воспоминания, я подумала. Так что Галей она точно не будет. Зорькой это сильно банально. Мальва, это как бы я придумала, а я-то спрашивала у подписчиков, так что похоже, что корова будет Грета. Спасибо, Марина, за подсказку. Грета. Вопрос решен. Надо на подоконнике вытереть пыль, а то что-то тут слишком намело. Только что подслушала разговор тети Гали с соседями. Сначала она одной соседке сообщила, что Овсянка привела котят. Каже, кошка котят родила. И я ж так обрывки фраз уши развесила, я ж с тетей Галей не общаюсь. Теперь они с Эдиком друзья. Он с ней решает все финансовые вопросы, организационные, жилые. В общем, тетя Галя теперь с Эдиком. А я с тетей Галей теперь не общаюсь. Такая я. Дыка, кишка. Так вот, подслушала я. Окна ж открыты, а тетя Галя разглагольствует очень громко, чтобы все слышали, и я, наверное, в том числе. В общем, она там кому-то рассказывала, что кошка родила котят, 2 черно-белых, один такой, как она, и где-то в шифонере у нее там. Вот. Но я ж ничего не поняла толком. Так, только обрывки фраз. А потом еще одна соседка проходила, и она и ей тоже рассказала эту историю, что кошка родила котят, а та спрашивает, ваша кошка? Она говорит, нет, квартирантов. А эта кошка вроде бы как кошка предыдущих квартирантов, которые жили в этом доме. Или на той половине, или на этой. Она их то ли общая кошка, то ли кого-то одного. Я так ничего и не поняла, чья кошка. И вот кошка-овсянка привела котят. Я у тети Гали спрашиваю, как ее имя, когда мы сюда поступали жить. Она говорит, да у нее нету имени. Ой, что-то блещить так сильно. И я первый раз покормила кошку овсянкой. Она ее так с аппетитом слопала, иначе ее 3 года не кормили. И я ее назвала Овсянка. И теперь она бегает у меня овсянка и овсянка. И мы ее активно кормим. А потом смотрю, кошка беременная. Не я ж буду у нее роды принимать, честное слово. Тетя Галя котят определила, сами понимаете, куда. Так что все. Котят больше овсянки нету. Хорошо, хоть овсянка есть, потому что
Тетя Галя когда-то Эдику предлагала, чтобы он ее куда-то то ли занес, то ли завез. Так что жду кошку на кормежку. Пусть приходит. Ну, ей, наверное, сейчас явно не до этого. Пусть приходит в себя, а потом уже приходит ко мне на кормежку. Налью ей молочка. Ну или рыбки дам. Я здесь буду вышивать. Скамеечку ставлю и вышиваю. Вот на какой стадии находится моя вышивка. Осталось зашить вот этот вот нижний правый угол. И по сравнению со всем объемом это уже совсем чуть-чуть. И у меня уже такое настроение, знаете, завершение работы. И хочется быстрее и быстрее вышивать. Так что я сейчас подналегла на вышивку, трачу на нее прилично времени. Здесь же кроме самой вышивки надо будет еще ее отделать золотом, металликом. Как вот здесь, видите, нитью золотой. Вот. Здесь в некоторых местах нужно будет сделать отделку. Я, конечно, совсем не профессиональная вышивальщица. Это просто мое хобби. Но в работу я, конечно, вкладываю душу, сердце и свои просьбы и мечты. Погодка сегодня солнечная, конечно. Небо без облачков. И, конечно же, жарко. Жарко. Эдик поехал в санаторий. Он сегодня второй день посещает санаторий. Лечит свой опорно-двигательный аппарат, а именно плечо и колено. Как говорится, плечика болит у кузнечика. Но там с этим санаторием целая история. Сначала в чате для переселенцев писали, что санаторий бесплатный. Потом выяснилось, что санаторий стоит 250 гривен в сутки. Но если там находиться. Затем была озвучена сумма 300 гривен в сутки. А когда он вчера приехал в санаторий, то ему уже сказали 350 гривен в сутки. А если это 10 дней, то это выходит 3,5 тысячи гривен. Ну, это где-то 100 долларов. Это где-то 100 долларов. Ну, вроде бы как и недорого. Но по нынешним временам вроде как расстаться с этими деньгами раньше времени нежелательно. Ну, в общем, Эдик решил кататься туда каждый день. А чтобы туда кататься, надо дойти пешком до автостанции. Это далеченько. А потом оттуда на автобусе подъехать до санатория. И оттуда и либо в час дня, либо в 3 часа дня опять на автобусе вернуться на автостанцию и пешком дойти сюда. Ну, в общем, я не знаю, как по мне, так шкурка выделки не стоит. Эдик придумал до автостанции доезжать на велосипеде, там его приковывать к какой-то трубе, а оттуда подъезжать на автобусе, принимать лечение и возвращаться таким же макаром. Ну, в общем, я не знаю, что из этого получится. Будем надеяться, что Эдику поможет это лечение. Да, конечно. Но вчера Эдик, честно вам скажу, после санатория еле ноги приволок. Там тетя Галя копошится. Видно, жарко ей. Умылась только что, ручки помыла. Я человек вообще не злопамятный. Но мириться с ней я официально не хочу. Честно. Пусть будет как есть. Мне так нравится. Никто меня не трогает, никто ко мне не ходит, никто мне указания не дает. В общем,
Все хорошо, спокойно. А она пусть с Эдиком там дружит. Эдик коммуникабельный, а я Лив. Я настроена суп варить с ребрышками. В колхозной кастрюле у меня 4 ребрышка. Вообще продавец в мясном магазине грозится, что не знает, что будет дальше с мясом, потому что нету у поставщиков уже свиней. Повырезали. Но не знаю, правда или нет, и что будет дальше, вообще не представляю. Ну, сегодня в супе 4 ребрышка. Ну, ребрышка-то 4, а вот картошины в доме нету ни одной. Эдик из санатория будет ехать. Может, по дороге где-то купит килограмм картошки. Морковки, кстати, тоже нету. Есть только ребрышки, крупа и зеленый лук. Все. Я бы ела такой суп из ребрышек, крупы и зеленого лука. Я бы вообще ела суп только из одних ребрышек и зеленого лука. Бульончик и зелень. И все. Мне кажется, было бы чудесно. Но Эдик явно такое не поймет. Так что пусть добывает картошку, если хочет. Суп с картошкой. А пока я пойду поставлю варить ребрышки на печку. Вот, посмотрите, что осталось у меня после вчерашнего сбора шелковицы. Это все, что осталось, было раза в 3 или в 4, даже больше. Это я все вчера на ночь ухлопала. Ну ничего, номер прошел. Все было тихо, спокойно, хорошо, без приключений. Я еще не завтракала, уже, наверное, 12:30. Я еще не завтракала, нету аппетита. Съела там 2 чайных ложки простокваши. Вообще я мечтала сегодня устроить разгрузочный день, потому что все те 8 килограммов, которые я потеряла на нервной почве из-за войны, они у меня как бы, похоже, возвращаются. Ну, килограмм 5 точно вернулись от хорошего питания в эвакуации. А еще потому, что я стараюсь не углубляться в эту тему. Изо всех сил стараюсь. Да ну его так худеть. Лучше пусть у меня будут 5 килограммов, но жизнь спокойная, без войны. Ко мне пришла Овсянка. Овсянка, как ты? Как твои дела? Как ни в чем не бывало. Эй, не надо прыгать на стул. Ну, как ты пережила стресс? Овсянка. Моя ты кошка. Ну, ты не моя, конечно, но все равно жалко тебя. Жалко тебя. Забрали котят у тебя, да? Худая сразу стала. Сейчас я тебе налью молочка. Аппетит не пропал. Ну, все хорошо. Урожай собрала. Эдик говорит, а что они у тебя не растут? Салатики. Я говорю, Эдик, так я же их щипаю каждый день. Они ж не успевают вырасти. Мне вот эти вот особенно нравятся. Листики салатика. Они такие кучерявые. Закинула перловку. Пусть варится. Будет супчик перловый. Натуральный. Так, сольки что ли насыпать? Представляете, вчера у меня в этот стакан соли ночью залезла скалопендра. Такая небольшая, но скалопендра. Так я ее сегодня накрыла крышкой соль. Потому что на шо ж мне скалопендры в соли? Так я этот стакан выносила на улицу и вилкой выкидывала ее оттуда. Но пока я до этого додумалась, я еще полчаса мучилась, что мне с ней делать. И как мне ее оттуда достать. Но еле-еле до меня дошло, что можно ж вилкой просто ее оттуда выбросить. Но на улице. В комнате я ж не буду ее вилкой выкидывать. А позавчера в другую банку скалопендра залезла. В общем, здесь одни сплошные скалопендры. Текать надо. Ой, ну салатик меня радует. Надо листик
скуштувати. Вкусный, горький, пикантный. 2 часа дня, я еще ничего не ела. Надо хоть простоквашки хлыстнуть. Угу. Шелковица, правда, уменьшилась. Опять будет в роте черно. Вкусная, сладкая. Вишенька, кислятина. Эдик привез картошку как раз вовремя. Я ее уже почистила. Пару картошинок. И забросила в супчик. Купил в АТБ. По 9 гривен, ты сказал. В общем, не очень дорого картошка. А морковка в АТБ дороже всех. Поэтому морковку Эдик купил в другом магазине. В общем, сейчас сварится картошка. Перловка уже почти готова. Вот она уже у меня тут разварилась. 9:39. Дурняк. Сочное яблоко, да? Угу. В АТБ купленное. Угу. Картошка 9:39, 1,5 килограмма. Угу. Еще Эдик купил морковку. Вот она у меня тут лежит. Морковка, картошка. Ну, морковка уже этого года, молодая. И стоит она 27, ты сказал? Угу. По-моему, 27 гривен. Так, я ее порезала четвертинками. Закидываю тоже в супчик. Не обжариваю. Хоп. И тут у меня еще лук зеленый и зелень порезана. Я сейчас вот эту вот часть заброшу в суп. Пусть варится, а зелень оставлю на потом. Ждем, пока сварится картошка и морковка. А в конце я еще хочу добавить вот такую кукурузку. Буквально пару ложек добавлю в суп. Я думаю, будет очень вкусно. Мне кажется, перловка будет сочетаться с кукурузой. Это гуманитарная кукуруза, очень вкусная, кстати. Вчера открыла баночку, так захотелось. Производитель Золотоноша. Это возле Черкас есть такой город. Золотоноша, да, вот тут и написано Черкасская область. Да, чтоб не забыть, сейчас еще в суп добавлю растительное масло на глаз. Сливочное, наверное, не буду добавлять. Так, картошка готова. Морковка тоже. Поэтому я добавляю кукурузу в самом конце. Так, 1 ложка и 2 ложка. Думаю, этого будет достаточно. Ну, а вообще каждый кладет по своему вкусу. Вот такой супчик веселенький с кукурузой и перловкой. Класс. Кукурузки, пожалуй, добавлю еще. В общем, здесь получается 2 полных ложки. Никаких специй, кроме соли, не хочу в этот суп. Здесь кукуруза, поэтому хочу, чтобы супчик был аж сладенький. Там все прокипело, закипело. Теперь осталось добавить зелень. Зелень желательно тоже пусть прокипит, потому что сейчас лето. И суп может прокиснуть, если зелень будет не обработана термически хорошо. Ну, а в тарелку можете добавить еще побольше зелени. Кроме той, которая в самом супчике. В тарелку тоже можно добавить зелени, чесночка. Порезать. И будет вкуснятина. Так, суп готов. Получился, по-моему, сногсшибательный супчик. Всем приятного аппетита. У меня сейчас то ли завтрак, то ли обед. Супчик готов. Зелени добавила. Эдик, обед готов. Тебе насыпать? Эдик еще не готов обедать, а я уже готова. Очень сильно. Так, всем приятного аппетита. Варите такой супчик, не пожалеете. С перловочкой, с кукурузкой, с морковочкой и с картошечкой. Зелень обязательно. Самое главное — это ребрышки. Ребрышки. Без ребрышек не получится.
Давно я ребрышек не ела. М. Ой, Эдик, ой, и ребрышки. Надо еще купить. Если полтавские свиньи нарастут. Ох, и супчик. Думаем с Эдиком, что оно воняет дымом в хате прям. А они костер разожгли по соседству. И палает. Ивана купала. Хоть бы прыгать не начали через него. Выше дома пламя. Ну вот это додуматься. Сигнал подают. Кому? Вроде А. самолета. Ой, я не могу. Это капец. Ля. Костер выше дома. И тянут все выше и выше. Ну, купилась мусора, попалить же хотят. Эх, эх. Ну ладно. Все это очень интересно, но опасно. Ужас. Да.